Здравствуйте! Сегодня хочу вам рассказать о чудесном растении. Называется он синяк обыкновенный. И сначала покажу вам, как он растет. Вот смотрите, растение очень высокое, достаточно высокое. Есть экземпляры еще выше. И растет он, основной идет стебель, да? Там прикорневая розетка, и от него отходят еще стебелечки. То есть вот идет центр и стебельки. Растение колючее, поэтому собираем его в перчатках. Колется у него ствол, стебель. Цветочки-то они не колючие. Давайте рассмотрим цветочки. Цветочки ярко-синие, красивые. Из цветочка выглядывают длинные реснички. Отличный медонос. Здесь кругом одни пчелки летают. Цветет синяк с мая по июль. Найти его можно везде. Он растет на сухих склонах, вдоль дорог, во оврагах, на пустырях и вот так вот в полосе лесов. Заготавливаем всю его надземную часть. С высушенным сырьем работать тоже лучше в перчатках. Колется он очень сильно. И я сушу в электросушилке до 35 градусов при температуре. Синяк семейства бурачниковые. Является родным братом окопнику и чернокорню и обладает их свойствами. И вот почему мне больше интересен синяк. Окопник и чернокорень мне попадаются очень редко, и нужно копать их корни. Меня от слова «копать» потряхивает. А в синяке, в самой надземной части, то есть траве, есть все те шикарные свойства, которыми славится и окопник, и чернокорень. Поэтому синяком можно заменить корни окопника. Единственный минус в этом – это алантаин. Вещество, которое вызывает регенерацию ткани. В синяке его не обнаружено. Вот только из корней окопника благодаря алантаину делают мазь, которую применяют при переломах, травмах и растяжении связок. Синяк вам в этом не поможет. Во всем остальном эти растения схожи. И, внимание, растение синяк очень ядовито. В нем содержатся алкалоиды канцелидин и циногласин, а эти вещества являются природными ядами, схожими по действию всем известным ядам курари, вплоть до паралича. Поэтому идеальнее всего, если синяк вы будете принимать под контролем травника или фитотерапевта. И лучше всего в сборах, грамотно составленных обученными людьми, так как и лечение какой-либо проблемы является комплексным. Если же нет такой возможности, я вам далее расскажу, как применять синяк вы можете сами, как монотраву при некоторых заболеваниях. Весь химический состав известен и есть в интернете, можете посмотреть. Я же здесь озвучу только важные компоненты синяка. В этом растении содержится литоспермовая кислота. Это вещество известно своим мощным антигормональными свойствами, то есть по-русски подавляет выработку гормонов. Поэтому синяк применяют при лечении тиреотоксикоза и опухоли щитовидной железы. Люди, которые страдают этой проблемой, знают, как тяжело переносится лечение химическими лекарствами и сколько там побочки. На травах же с их плавным снижением уровня гормонов адаптация организма к нормализующимся уровням гормонов происходит мягко, плавно и без рывков. А сроки лечения при этом не меняются. Например, что меркозалил в поддерживающей дозе нужно пить 1,5–2 года, что травы. В случаях лечения проблем щитовидки одним синяком не обойтись. Здесь идут комплексные сборы трав, и после полного обследования назначаться должны фитотерапевтом. Здесь самодеятельность не проходит. Вот, посмотрите, сказала вот про пчелок, сколько их здесь много. И вот труженицы работают. Пчелки, шмели, кого здесь только нет.
Далее, гормонозависимые опухоли. Это те, когда гормоны способствуют ускоренному делению раковых клеток, что приводит к быстрому росту опухоли. Это и рак молочной железы, рак простаты, рак эндометрия, яичников, ну а также эндометриозы, миомы, кисты, поликистозы. И, конечно же, не один только синяк, а в сборах и в комплексном лечении. Из онкологии еще и саркомы, фибросаркомы, то есть злокачественные опухоли соединительных тканей. Представляю, что вы сейчас думаете. Зачем мне знать о синяке, если мало того, что ядовит, то и применять только в сборах, комплексах и под руководством специалиста. А теперь расскажу, как и для чего применять это растение вы можете самостоятельно, в каких дозировках и вообще его применение в народной медицине. Начнем с дозировок. Напоминаю, растение ядовито. Заявленной дозировки не превышать ни в коем случае. И еще, как при применении любой новой для вас травки, начните с моноприменения, то есть попейте ее одну. Дозировка синяка не должна превышать 10 грамм на 200 миллилитров. Но вы можете первые дни начать с более меньших доз, чтобы понять реакцию своего организма на растение, так скажем, индивидуальную непереносимость. При монолечении курс не более 7 дней. При хорошей переносимости допускается 10 дней. Затем перерыв 21 день, и при необходимости лечение повторяется. Теперь о сборах. В сборе синяка должно быть не более 5% от массы самого сбора. То есть в 100 граммах травяного сбора у вас должно быть только 5 грамм синяка. Курс лечения сбором намного дольше. Это будет зависеть от вашего заболевания. Синяк очень эффективен и в качестве отхаркивающего средства. При затяжном кашле, коклюше. Для этой цели подойдет настой, который вот вы ранее видели, по столовой ложке 3 раза в день, не более 10 дней. Синяк применяется и как отличное успокаивающее средство при стрессах, неврозах, затяжных депрессиях. Это, кстати, касается и климакса. В этом случае курс лечения индивидуален. Также прием не более 10 дней с перерывом 21 день, и порой может это лечение в этом случае быть и 3 месяца, и полгода. Эта схема касается и эпилепсии, так как синяк еще и противосудорожные свойства шикарно имеет. Противовоспалительные свойства синяка хорошо работают при суставных болях. Это радикулит, артриты, артрозы, подагра. Здесь можно сделать более концентрированный настой, то есть взять 20 грамм синяка на стакан воды. Применять только наружно в виде компрессов на 2-3 часа на больном суставе. При ревматизме можно делать ванны, чтобы убрать боли. Далее я вам приведу эти 2 рецепта, сможете спокойно остановить и переписать. Противопоказания. Нельзя детям, беременным и кормящим. Также при индивидуальной непереносимости. Какие симптомы при передозировке синяком? Это тошнота, рвота, замедленное дыхание и паралич мышц. Так что будьте осторожны. Растение волшебное, но ядовитое. Так что в этом году в моем магазине синяк точно будет. Ну и все, ребята, все, что я вам хотела
Об этом чудесном растении я рассказала. Так что до новых встреч, до новых трав. Здоровья вам и пока-пока.